станет водителем, еще когда был дошколенком. Папа прицепил ему руль между двумя деревьями, импровизированную коробку передач. Валерий готов был ездить на этом автомобиле круглосуточно и каждый день. А уж когда приезжал дядя Саня, трудившийся дальнобойщиком, и брал его покататься, Валеркиному счастью не было предела. Мальчик внимательно всматривался и изучал действия дяди. Он тоже мечтал стать дальнобойщиком и увидеть мир. Его мечте было суждено сбыться. Где только Валерий не бывал. И в России, и в Польше, и в Германии. Ездил по дорогам Голландии, Бельгии, Молдовы, Турции, Франции, Венгрии. Каждый раз, пересекая границы стран, получал новые впечатления и, конечно же, бесценный опыт. Не забывал он и о материальном. Возил технику, одежду из-за рубежа, где покупал подешевле, а дома перепродавал по выгодной цене. Зарабатывал Валера и на дизеле. Он, несмотря на GPS-датчик на баке, умудрялся сливать дизель и выгодно его перепродавать в той же Европе, где топливо подороже. Со временем наработал даже постоянных клиентов, которые выкупали нацеженное горючее. Но Валера не жадничал и не нарывался. Руководство ни разу не поймало его на горячем. А поскольку парень был при деньгах и имел очень яркую внешность, темные волосы при зеленых глазах и обаятельная ямочка на подбородке, женщин за ним увивалось множество. К своим 26 мужчина женат не был и пока не собирался. «Зачем?» — говорил он друзьям. «У меня сейчас как у падишаха. Жен столько, сколько захочется. Да и обжегся я, больше не хочу серьезных отношений». До этого возраста Валерка серьезно влюблялся дважды. Первая любовь — Карина. Она перевелась к ним в школу в 11 классе. Валерий как увидел 1 сентября на школьном празднике новенькую, так и стоял всю линейку и смотрел на нее, словно зачарованный. Каринка отличалась яркой восточной красотой. Юноша не мог оторвать от нее глаз. «Ребята, я пропал. Черные Каринины глаза не дают мне покоя ни днем, ни ночью», признался Валера друзьям. И взялся завоевывать одноклассницу. Он записался даже в школьный хор, где пела девушка. Старался участвовать в тех же общественных мероприятиях, чтобы Карина так и обратила на него внимание, хоть и ближе к концу учебного года. Весенней цветущей порой началась их дружба, которая переросла в более серьезные отношения. Одноклассники завидовали красивой паре, а родители вздыхали. Как бы за этой любовью не завалили ли они экзамены. Но, наверное, чувства только поспособствовали. Выпускные испытания ребята прошли отлично. По окончанию школы Карина поступила в музыкальное училище, а Валерик не оставлял мечту о профессии водителя-дальнобойщика. Он сдал на права и ушел в армию. Шофером был и во время службы. Этому посодействовал тот самый дядя Саня, который в детстве катал парнишку на фуре. А после армии, где парень наловчился крутить баранку в самых сложных условиях, пригласил племянника стажироваться у него в компании. Валерию понравилась новая работа. Руководство фирмы тоже было довольно талантливым парнем, который был абсолютно равнодушен к алкоголю и другим излишествам. Вскоре его взяли в штат как полноправного водителя и доверили дорогую технику. Карина думала, что после армии Валерий сделает ей предложение. Он и сам собирался, но парня полностью захватили прелести новой профессии. Он по 2-3 недели не бывал дома. Приезжал с подарками, захлебываясь, рассказывал о посещенных городах и поселках. Но Карина ощущала, что пламенные чувства сходят на нет. И ловила мелкие оговорки о встречах с другими женщинами. Но думала, что это просто общение. Валерка же любит только ее. Но однажды он позвонил и сказал: «Прости, не стану врать, встретил новую любовь». Эти слова словно ножом по сердцу полоснули. «Как же так? Ты же обещал вместе до последнего вздоха!» Только и могла прошептать девушка. «Прости, Каринка, не получилось», — ответил ей уже бывший возлюбленный. Шли недели, месяцы без Валерия. С каждым днем Карина понимала, что ей очень трудно без него.
Она тосковала по его нежным объятиям, по запаху, по их совместным прогулкам, веселым шуткам. «Каринка, хватит киснуть. У тебя вся жизнь впереди, мужчин много», — пыталась поддержать дочь мама. «Я знаю прекрасное средство от твоей хандры. Съезди на море». Отдых действительно пошел Карине на пользу. Она снова стала улыбаться, ходить с подругами в кино и кафе, а со временем даже смогла впустить в свою жизнь мужчину. Одна познакомилась с Семеном на вечеринке общих друзей. Отношения завязались как-то сразу. И хоть парень не был такой красивый и смешливый, как Валерка, и душой компании его назвать трудно, но в нем было главное. Он просто обожал Карину. Буквально через пару месяцев сделал предложение девушке, как положено, с цветами, кольцом. Но та не ответила «да», обещала подумать. «Всем же Сёма хорош», — размышляла Карина. «Да все не то». Ничего девушка сердцем не могла поделать. До нее дошло, что все еще любит Валерку. И Семен ее стал только раздражать. Карина жила прошлым, пересматривала фотографии, перечитывала записки, которые сохранила со школьных времен. Конечно, так не могло продолжаться долго, и Семен ушел от нее. Его пригласили на работу в Казахстан. Позже она узнала, что парень там встретил другую девушку и женился. Сама же Карина только решила уехать из родного города по окончании училища. Слишком больно ей было проходить мимо тех местечек, где они с Валеркой целовались украдкой. Мимо заветного клена, где тот признался ей в любви. Со своей второй пламенной любовью Валерий познакомился в сельском кафе, где остановился перекусить по дороге. У девушки были ярко-синие глаза, пухлые губы, пышная грудь, тонюсенькая талия. А особенно ее выделяла роскошная каштановая шевелюра с ярко-белой прядкой. Не крашеной, а от природы. Такая особенность в их семье передавалась по женской линии. И у мамы Алины была эта пикантная прядка, и у бабушки. Девушка любила носить облегающие платья с вызывающим декольте, чтобы подчеркнуть все свои девичьи прелести. Все сельские парни сходили по ней с ума. Но не о такой паре для себя мечтала Алина. Непременно она хотела парня городского, красивого, обеспеченного, как минимум с квартирой, а лучше с собственным домом, чтобы подарки дарил, постоянно покупал наряды и украшения. Видимо, она так сильно желала этого, что судьба поднесла ей на блюдечке симпатичного и щедрого Валеру. После школы Алина попыталась поступить в университет в областном центре, но провалила экзамены. Вернулась в родное село, устроилась официанткой в местное кафе и решила, что через год вновь поедет покорять большой город, где уж точно найдет своего принца. Но уже осенью к ним в кафетерий зашел перекусить Валера. Ехал мимо и сильно проголодался. Увидев яркую красавицу, сначала обомлел, а потом начал флиртовать и быстро задурил голову девушке. Благо, опыт отношений с женщинами у него был уже богатый. Потом еще пару раз останавливался поесть в кафе, и, наконец, девушка сдалась и повела знакомить Валеру с родителями. Он завалил семью подарками. Вот Алинка-то парня отхватила, завистливо воздыхали подружки. И красавец, и обеспеченный, и не жадный, а за глаза изрядно сплетничали. Не захотела наша королева с местными парнями гулять, деревенщинами и пьяницами их обзывала. А дальнобойщик этот сегодня здесь, а завтра поминай, как знали. Сплетни до Алинки доходили, но она только смеялась, уверенная в своей красоте. Пусть говорят, я замуж выйду, и только меня здесь видели. И действительно, Валера снял квартиру в областном центре, перевез туда Алинку. Сказал: готовься к экзаменам в университет, а я на жизнь заработаю и репетиторов тебе найму. А через год купим участок и построим дом твоей мечты. Настоящий королевский замок. А там и свадьбу роскошную сыграем. Алина поступила в вуз, правда, на заочное отделение. А Валера купил участок на окраине города. Алинка стала говорить: может, хватит тебе мотаться по разным странам? Бери короткие рейсы. Я неделями сижу одна в пустой квартире. Скучно. Но строительство требовало серьезных вложений. И Валера уговаривал невесту подождать.
Надо покрепче на ноги встать. Ведь ты же хочешь роскошный дом, шикарную свадьбу. Потерпи, милая, еще немного. Еще несколько рейсов, годик стройки, и тогда заживем. И осыпал девушку подарками. Она молча покивала головой, хотя тот рай, в котором она жила, начинал ей надоедать. Хотя подарки девушку радовали. Все, чего бы она ни пожелала, Валера покупал. Шубу, колечко, шикарные сапожки. Чтобы не скучать одной дома, Алина решила устроиться в ювелирный магазин продавцом. Директор торговой точки, яркий черноглазый Рубен, не раздумывая, взял на работу молодую женщину. Сам он тоже был очарован прелестями Алины, хотя давно и прочно был женат на тихой Сусанне, которая ждала третьего малыша. Рубен начал оказывать знаки внимания новой продавщице. Алине они были приятны. Директор, мужчина элегантный, высокий, смуглый, подтянутый. Всегда хорошо одет, пахнет дорогим парфюмом. Конечно, Валера тоже ничего, но он работяга. Никакой утонченности, мазутом пахнет. Директор давал девушке поощрительные премии в конвертике, а однажды преподнес дорогой браслет. Надевая его на тонкую руку Алины, томно прошептал: «Такая жар-птица не должна сидеть в клетке. Ей нужно наслаждаться жизнью и свободой». Эти слова так въелись девушке в память, что она не могла их забыть. Вспоминая о них в холодной одинокой постели, Алина думала, что не так уж и не прав этот директор. К тому же с Валерой они не расписаны. Рубен, увидев блеск в глазах подчиненной, не терял времени. Увез ее в ресторан, а потом они поехали к девушке домой. Почти год изменяла Алина Валере. Он ни о чем не догадывался. Когда приезжал, девушка ходила счастливая, на ее лице витала улыбка. Однако, как только Валера начинал ее целовать, она брезгливо морщилась. Но мужчина это принимал за обиду, что любимая долго остается одна дома. «Ничего», — подумал он, — «вот отстрою шикарный дом, поймет и простит за время ожидания». И вновь покупал ей украшение или сумочку, чтобы меньше грустила. Однажды Валера вернулся из поездки раньше. Классическая картина. Заходит в квартиру, а в его постели похрапывает любовник. Валерий, не раздумывая, зарядил сопернику в челюсть. Затем выбросил за дверь и вещи выкинул вслед. Алину он не ударил, но тоже сказал убираться прочь. Перекантовалась пару суток у подруги, и поехала она в родное село. Стыдно было возвращаться, но что поделаешь? Ни жилья, ни работы нет. Из магазина, боясь проблем, Рубен ее уволил на следующий же день. Теперь с завистью смотрела на дома сельских ухажеров, которых когда-то грубо отшила. У них уже хлопотали другие хозяйки, щебетали дети. Устроилась Алина на работу в то же кафе, где ее когда-то встретил Валерий. Учебу в университете забросила. В конце концов спилась и совсем молодой умерла. После истории с Алиной Валерик начал менять женщин как перчатки. Всякие были у него дамы. И отечественные, и иностранки. Хотя с последними было сложновато, сказывалась разница менталитетов. Например, отношения с немкой Бертой кончились почти не начавшись. Валерий подцепил девушку в берлинском баре. Крупная, яркая блондинка заинтересовала парня. На смеси немецкого и английского он спросил у Берты, какое пиво самое вкусное. Та, смеясь, назвала сорт. К удивлению женщины, Валерий заказал напиток и себе, и ей. За кружечкой пива языковой барьер удалось преодолеть, и ночь мужчина провел у Берты. Валерию нравился задорный смех немки, а ее веселил акцент мужчины. Оба они понимали, что их связь не имеет будущего. Это скорее было легкое приключение без надежд и иллюзий. Но в Германию Валерий ездил часто. И теперь останавливался у Берты. Их объединила страсть и интерес к человеку, считай, из другого мира. Помимо различий между мужчиной и женщиной, между ними вставали культурные традиции, взгляды на религию и политику, и даже мелкие привычки. Берта была вполне обеспеченной женщиной, но экономила на мелочах. Наибольшей радостью для нее было купить продукты за полцены. Хотя эти различия и привлекали, женщина не требовала подарков и украшений. А когда Валера принес ей цветы, искренне удивилась.
А когда мужчина, заметив, что Берта экономит на продуктах, притащил ей кучу еды из дорогого магазина, мол, могу позволить. Немка искренне негодовала и произнесла какой-то долгий монолог на немецком, явно ругая Валерия за расточительность. К разрыву привело непонимание в самых мелких мелочах. Берта сразу сказала, что если Валерий останется у нее, он должен иметь с собой не только свою зубную щетку, но и личную пасту. В один из приездов мужчина заметил, что его паста закончилась, и он, не подумал, взял тюбик Берты. Разразился скандал. Женщина негодовала. Как он мог нарушить ее личное пространство, взяв ее вещь, тем более без спроса? Она сказала, что русские мужчины не считаются со свободой и независимостью партнерши, и выставила Валеру, громко обещая больше не связываться с такими, как он. Только к возрасту Христа, 33 годам, смог Валерий влюбиться снова. Знакомство с Таисией трудно было назвать каким-то уж оригинальным, но мужчину все время преследовало ощущение, что именно так и должно быть. Он сделал предложение уже на второй день знакомства, без всякого конфетно-букетного периода. Познакомились Валера с Таей на свадьбе у друзей. Он был свидетелем со стороны жениха, а она со стороны невесты. А когда невеста бросала букет, вышло так, что его поймала Тая, но не удержала, и Валерий подхватил цветы. А это, как говорят, верная примета, что молодые люди поженятся. В принципе, так все и произошло. Тот участок, где было начато строительство дома, Валерий продал. Добавил денег, купил двушку в центре города и привез туда молодую жену. Не прошло и месяца, как мужчина чуть не прыгал от счастья, его любимая беременна. Всю тяжелую работу, когда не был в рейсе, он брал на себя. И старался сделать так, чтобы во время поездок жена ни в чем не нуждалась и не напрягалась. Сейчас для него было главное, чтобы Тайка и будущий ребенок были здоровы. И он делал для этого все. Через 9 месяцев Тая родила красавицу дочку Лилечку, с такими же зелеными глазами, как у папы. С трепетом мужчина держал в родильном доме заветный конвертик. Теперь у него было ради чего жить. Валерий продолжал гонять фуры, а дома его ждали 2 любящих сердечка. Возвращаясь усталый после рейса, он всегда привозил кучу гостинцев своим дорогим девочкам. Крошечная дочка тянула к папе ручки и осыпала любимого папу поцелуями. А жена скромно ожидала в сторонке своей очереди, чтобы прижаться к могучей, пропитанной бензином и мазутом груди мужа. У Валеры как-то раз выпала пара свободных недель, и он решил свозить своих к морю. Утро выдалось на славу. Ярко светило солнышко. Тая в предвкушении поездки полночи не спала, все вещи собирала. Беспокоилась, как перенесет поездку маленькая Лилия. Несмотря на общее приподнятое настроение, у Валеры было неспокойно на душе. То ли предчувствие беды, то ли сказывалась многолетняя усталость. Он уже и автомобиль свой до болтика проверил, и масло сменил, а тревога не проходила. Но он уговаривал себя, все будет нормально. Я водитель от Бога, ни разу аварий не было. И сейчас доберемся с ветерком. Откуда и как появился на встречной полосе КамАЗ, никто до сих пор не знает. Что кричал тогда водитель грузовика, почему размахивал руками, тоже остается загадкой. Безжалостно завизжали тормоза, легковушку закрутило на месте. Удар, еще удар. Валера не видел, что происходит с женой и малышкой, не мог открыть глаз, потому что их заливало что-то теплое и липкое. Кровь, мелькнула мысль, и мужчина отключился. Тая и Лилия погибли на месте. Водителя грузовика спасти тоже не удалось. А Валерий выжил. Врачи смогли вытащить его буквально с того света. Он больше месяца лежал в коме, поэтому даже не был на похоронах своих девочек. Когда, наконец, открыл глаза, человек в белом убеждал его, что теперь все будет хорошо, но сердце мужчины утверждало, что это не так. Потом, осознав случившееся, понял, что жизнь его теперь мучительное тоскливое одиночество. Он кричал на всю палату, выл, изливал боль, а чем могли помочь врачи? Только сделать укол успокоительного. В больнице Валерий провалялся долго. Однажды, опираясь на костыль,
Он спустился из своего отделения в киоск за сигаретами и у больницы столкнулся со своей первой любовью. «Каринка, ты какими судьбами здесь?» – ошарашенно спросил мужчина. Глаза женщины тоже сразу выхватили среди людей знакомых силуэт. «Валерка!» – ёкнуло сердце. Мужчина остановился, словно вкопанный. Как же его изменило время! Худой, изможденный какой-то, опирается на костыль. Не было в нем уже той былой легкости и внешнего лоска. Но все же это был именно ее Валера. Они подошли к друг другу и заговорили одновременно, будто и не было стольких лет разлуки. Оказалось, молодая женщина приехала в родной город навестить заболевшую маму. Сама она переехала в соседний город за 300 километров и преподает в местной музыкальной школе. Каринка осталась все той же красавицей, но замуж так и не вышла. Она расспросила и его о судьбе. Он рассказал об аварии, как потерял жену и дочку. «Ты прости меня. Как-то так оно случилось все тогда», — виновато улыбнулся Валера. «Может, обменяемся телефонами? А если будет возможность, встретимся, посидим, поговорим?» Договорились созваниваться. Виновных в аварии так и не нашли, но знакомые обвиняли в гибели семьи именно Валерия. Кто за спиной, кто прямо в глаза. Сам же он винил себя. Как такой опытный водитель не смог справиться с ситуацией? «Простите меня», — Валера плакал на могиле жены и дочки. «Простите, вы всегда будете в моем сердце». Единственным его успокоением была дорога. Как это и ни странно, трасса, что отняла у мужчины дорогих людей, теперь давала новый глоток жизни, берегла от всех бед и опасностей, стала ангелом-хранителем. Но она не могла вернуть ему то, что судьба несправедливо отобрали – жену и дочь. И, конечно, грело то, что возобновились пусть не любовные, но теплые дружеские отношения с Кариной. Тусе было всего 5 лет, когда ее мама стала ангелом. Она и так нечасто ее видела, жила у дедушки. Бабушка ушла на небеса и вовсе давно, но всегда помнила, как мама приходила, обнимала ее, приносила кучу сладостей. И пахло от нее сладкими духами. В тот день Туся спала дольше, чем обычно. Дед ее разбудил. Дома было очень тихо, даже кошка Марта куда-то исчезла. Малышке стало страшно, но она, преодолев робость, пошла искать дедушку. В одной ночнушке босиком вышла во двор, а старик сидел на крылечке. Девушка подошла к деду и, уткнувшись головой в плечо, спросила, придет ли мама. Но дед с грустью ответил: «Нет, она стала ангелом, как и бабушка». «Я теперь ее никогда-никогда не встречу?» На что дед ответил: «Чтобы поговорить с теми, кто стал ангелом, нужно идти в храм». Он пообещал, что обязательно ее сводит туда позже, и погладил кроху по растрепанным каштановым локонам, убирая за ухо белоснежную прядку. Но ни в этом году, ни в следующем поговорить с ангелом они не собрались. Дед стал прикладываться к бутылке. Соседи, как могли, помогали малышке. Отдавали одежду, подкармливали. В отдел опеки не жаловались, думали, старик образумится. Но этого не случилось. Холодным февральским утром Валерий гнал фуру в областной центр. Вдруг впереди на обочине дороги увидел крошечную фигурку, кутавшуюся в непозимнее легкое пальтецо. Он было решил, что это дорожная фея, но тут же понял, что слишком мала одинокая путница для девушки легкого поведения. Мужчина затормозил и вышел из машины. На обочине действительно стояла девочка лет 7 и плакала. Она попросила: «Дяденька, отвезите меня до храма, мне нужно поговорить с ангелами. Это моя мама и бабушка. Я не знаю, что делать. Дедушка лежит и не отзывается, я очень замерзла и хочу кушать». Вначале Валерий решил, что Кроха может быть подставной уткой. Сейчас выскочат бандиты, его прибьют, груз заберут. Огляделся. Но вокруг было пустынное поле, засаде неоткуда бы взяться. Пригляделся к девочке. Ее глаза на мгновение показались ему знакомыми, да более близкими и родными. Такие же ярко-зеленые, как и у него.
Порыв ветра сбил капюшон малышки и растрепал густую каштановую шевелюру, заиграл белоснежной прядью. Валерий чуть не потерял сознание. Он еле справился с нахлынувшими воспоминаниями. Это у нас по женской линии передается. Он спросил Кроху: «Как звали твою маму?» Та ответила: «Алина». Валерий забрал девочку в машину, дал Крохе плед, напоил горячим чаем с бутербродами. Девочка ожила и рассказывала доброму дяде, как жилось им с дедом, тяжело и грустно. Несмотря на то, что ей было уже 7, в школу Туся не ходила. Валерий решил поехать в село, где когда-то познакомился с Алинкой, и разобраться на месте. Зайдя в дом, он обнаружил, что дед лежит в спальне. К счастью, он был жив. Мужчина вызвал скорую, позвал соседку. Старика забрали в больницу с инсультом. Валерий договорился, чтобы Туся пожила немного у соседки, пока он выяснит, что делать дальше. Мужчина понимал, что, вероятно, малышка — его дочка. Он был готов забрать ее, даже если это не так, но понимал, что не отдадут. Решил действовать. Обратился к юристу, провел генетическую экспертизу. Она и показала, что Валерий является отцом Туси. И когда он выгонял неверную Алину, женщина была беременна от него. Валерий дивился странной жестокости судьбы. Она отняла у него Таю с Лилечкой, но волей случая он неожиданно обрел дочь. Уладив все бюрократические нюансы, он смог забрать девочку домой, а деда оформить в дом престарелых. Тому требовалась постоянная медицинская помощь. От длительных заграничных рейсов пришлось отказаться, но работу водителем он нашел быстро. Подкупленных денег и зарплаты на двоих хватало. Романов Валерий больше не заводил, лишь иногда созванивался с Кариной. И она сообщила ему, что приедет в родной город на встречу одноклассников. Валера, конечно, тоже решил прийти, все-таки 20 лет прошло с того момента, как они закончили школу. Повидаться с Каринкой также тоже очень хотелось. И вот назначенный день. Знакомая аллея перед школой, площадка, где проходила та самая линейка, где Валера впервые увидел Каринку и потерял голову. Вот его закадычные друзья, постарели немного, но еще вполне бодрые. А вот и Карина. Она-то почти не изменилась, только в уголках губ появились крошечные морщинки. Почти весь вечер встречи Карина и Валерий провели вместе. Они сидели и не могли наговориться и насмотреться друг на друга. Вспоминали первые поцелуи из-за школы, радость от встреч, как сбегали с уроков, чтобы провести время вдвоем. Та нежная весна юности вдруг снова пахнула сладким сиреневым ароматом. Валерий вызвался проводить Карину до дома ее родителей, а по дороге набрался храбрости и поцеловал под старым кленом, как тогда раньше. Женщина не стала отстраняться, ответила на поцелуй. Карина не сразу согласилась вновь встречаться с Валерием. Она боялась, что снова станет запасным аэродромом для вольного дальнобойщика. Но тот уверил, что это не так. Судьба дала жесткий урок, и мужчина не хотел потерять такую важную женщину снова. Он сказал: «Мы больше не можем потерять друг друга, раз нам дан еще один шанс. Я верю, наша новая встреча не случайность». Тусе Карина очень понравилась, а женщина отметила, что у девочки идеальный музыкальный слух. Было решено приобрести малышке пианино. А учительница у нее уже была. Через 4 месяца после встречи выпускников Карина вернулась в свой родной город. К Валерию и Тусе. Большое спасибо за просмотр. Ставьте лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь на канал, а также можете поделиться данным рассказом.